Hello everybody! Welcome to the world of the Russian language. The course is for beginners. Okay friends, in the second part we will continue to learn products, also fruit and vegetables, and learn the names of colors. Продукты, питания. Продукты питания. Сыр, сыр. Колбаса, колбаса. Do you like колбаса? I know it is not healthy, but I like it. Сосиски, сосиски. Small колбаса. Яйца, яйца. Хлеб, хлеб. Сметана, сметана. Молоко, молоко. Масло, масло. Молочные продукты, молочные продукты. Сладости, сладости. We call сладости everything that is sweet. Candies, cakes, ice creams, chocolate, etc. Ягоды, ягоды. Грибы, грибы. Мясо. Let's look at what we call мясо. It is курица, курица. Говядина, говядина. Рыба, рыба. Свинина, свинина. Баранина, баранина. And let's look at фрукты. Фрукты. How we call fruit? Яблоко, яблоко. Банан, банан. Easy. Груша, груша. Слива, слива. Виноград, виноград. Лимон, лимон. The same in English. Персик, персик. Апельсин, апельсин. Абрикос, абрикос. Арбуз, арбуз. Гранат, гранат. Дыня, дыня. Киви, киви. Хурма, хурма. Now let's find out how we call vegetables. Овощи, овощи. Do not forget, please, to repeat after me. Картофель, картофель. Капуста, капуста. Морковь, морковь. Свекла, свекла. Огурец, огурец. Помидор,
помидор. Sometimes we call it томат, as tomato. Лук. Лук. Чеснок. Чеснок. Перец. Перец. All kind of pepper. Bell pepper, chili, etc. Кабачок. Кабачок. Горох. Горох. Редис. Редис. Тыква. Тыква. Баклажан. Баклажан. Great. Now you know most of the words of food, vegetables, and fruit. Now let's learn colors. Цвета. Цвета. Чёрный. Чёрный. Don't forget, repeat after me, please. Белый. Белый. Синий. Синий. Зелёный. Зелёный. Красный. Красный. My favorite color. Коричневый. Коричневый. Оранжевый. Оранжевый. Голубой. Голубой. Желтый. Желтый. Фиолетовый. Фиолетовый. Like violet. Розовый. Розовый. All right, friends. Now let's have some practice to memorize colors and remember the words that we have learned during the previous lessons. Чёрная ягода. Чёрная ягода. Чёрный кот. Чёрный кот. Not everyone likes it. I like. Белое яйцо. Белое яйцо. Белая посуда. Белая посуда. Синий дельфин. Синий дельфин. Синий стул. Синий стул. Зелёный горох. Зелёный горох. Зелёная трава. Зелёная трава. Красная тумбочка. Красная тумбочка. Красный помидор. Красный помидор. Коричневая конфета. Коричневая конфета. Коричневый шкаф. Коричневый шкаф. Оранжевый апельсин. Оранжевый апельсин. Оранж. Оранж. Оранжевая книга. Оранжевая
книга. Го лу бо е мо ро же но е. Голубое мороженое. Го лу бо е мо ре. Голубое море. Желтое солнце. Желтое солнце. Желтая дыня. Желтая дыня. Фиолетовая слива. Фиолетовая слива. Фиолетовый цветок. Фиолетовый цветок. Розовое мясо. Розовое мясо. Розовая роза. Розовая роза. Rose, rose. Now let's repeat one more time. These expressions are about nature, so you will memorize them very well. Чёрная ночь. Чёрная ночь. Белый день. Белый день. Синее море. Синее море. Зелёная трава. Зелёная трава. Красный закат. Красный закат. Коричневый песок. Коричневый песок. Оранжевый восход. Оранжевый восход. Голубое небо. Голубое небо. Желтое солнце. Желтое солнце. All right, friends. Today we have learned many words and colors. So make your own phrases with the food and the colors and write in the comment below. That is all for today. Good luck with your Russian. See you in the next lesson. My name is Elen. Ciao!